Это трешка Е91. Проблема в этой машине, она скрипит как телега. Из-за чего? Из-за того, что ей нужно поменять плавающие саленблоки. Это очень частая проблема этих автомобилей. Находятся они вот здесь. Меняются специальным приспособлением, выпрессовывается плавающий саленблок и запрессовывается новый. После замены плавающих саленблоков проблема со скрипом пропадет. Стоимость замены плавающих саленблоков 2000 рублей за сторону. И один плавающий саленблок стоит в среднем 1500 рублей. И еще напоминаю, что у нас действует постоянная акция по бесплатной замене масла при покупке масла и масляного фильтра в наших магазинах. Мы предлагаем масло либо оригинал BMW, либо не оригинал Матюль.